Доброе утро, 9 апреля, четверг, 7:30 утра. Температура воздуха около нуля. Это город Тверь, город воинской славы. Товарищи, вот такая у нас весна. Снег выпал. Я иду по городу, мысль во мне свистит. Отпущу я бороду, перестану пить. Отыщу невесту, можно и вдову. Можно и не местную, Клавой назову. А меня Сережей пусть она зовет. Но с такой рожею кто ж меня возьмет? Разве что милиция и пешком под суд. За такие лица просто так берут. Я дошел до ручки, да теперь хана. День после получки, денег ни хрена. Что сегодня, пятница или четверг? Пьяница ты, пьяница, пропащий человек.